День народження в UPG, а подарунки отримуєш ти. Заправляйся та вигравай до 22 літрів пального. Новопавловское направление. 7 штурмов наших позиций. И рашистские оккупанты атаковали Константинополь и Разлив. И так было в основном в направлении вот этих двух населенных пунктов, или в районе этих двух населенных пунктов, 7 атак противника было предпринято на нашей позиции. Тоже безуспешно. Но вот как описывают наши военные, например, 13 апреля, то есть позавчера, в штурмовых действиях было вовлечено со стороны рашистских оккупантов не менее 20 единиц бронетехники и 41 мотоцикл. То есть, представляете, да, 20 единиц бронетехники, практически батальон в полном составе. В батальоне 31 единица основной боевой техники. И, соответственно, практически батальон пытался наступать. Но там было разношерстное, там были танки, несколько штук, в основном были БМП и МТЛБ. Вот это в составе бронетехники тяжелой. А еще сопровождала вот эту колонну, сопровождал 41 мотоцикл. То есть на байках рашисты пытались, вот такую колонну они сформировали и двинулись они в направлении между Привольным и Бурлацким. И вот там они наметили направление основного удара вот этими силами и средствами, выдвигаясь в направлении наших позиций. В результате наши подразделения беспилотных систем своевременно выявили эту колонну и начали ее атаковать. Сначала остановили выдвижение всей тяжелой бронетехники и начали охоту за мотоциклами. Пехота, естественно, спешилась и начала разбегаться. Это у них так нормальная тактика. Как только мы начинаем выбивать броню, пехота спрыгивает с брони и начинает разбегаться кто куда может. Вот. Ну и, соответственно, наши подразделения беспилотных систем начали сначала выводить из строя, а потом уже дожигать технику. Это очень важный, кстати, момент, тоже, который влечет за собой довольно большой расход дронов, потому что на одну бронеединицу, особенно если это танк, допустим, или он же с халабудой, он же весь обвешанный средствами защиты от дронов, так вот, и главная задача, надо сжечь эту или довести ее до состояния полного развала, эту бронетехнику. Почему? Потому что в ночное время эвакуационные группы пытаются эту технику эвакуировать, утащить и, соответственно, начать ее ремонт, восстановление или отправить ее на завод для того, чтобы ее там восстановили. А когда она сжигается или уничтожается, то есть она до состояния, которое не подлежит восстановлению, тогда она остается на поле боя. Ее потом уже тыловые бригады собирают в качестве металлолома, отправки на утилизацию. Но оставлять подбитую или поврежденную технику в целом, в том виде, в котором ее подбили или повредили, ни в коем случае нельзя. Так вот, наши операторы дронов, естественно, начинают сначала стараются остановить движение основной колонны, то есть бронетехники. Потом идет разделение, часть операторов переключается на пехоту, и часть операторов остается на добивание вот этой вот брони, на ее уничтожение, доведение до состояния невосстановления. Кстати, надо отметить, что все 41 мотоцикл были уничтожены нашими дронами. Все остались на поле боя, ни один мотоцикл не уехал с этого участка, где эту колонну начали атаковать. И, кстати, еще надо добавить, что до поздней ночи наши операторы дронов выявляли вражескую пехоту, она там расползлась по посадкам, по каким-то расщелинам, прятались где только могли. Ну и мы, естественно, ее выявляли и уничтожали эту вражескую
пехоту. Это было 13 апреля. Это вам как пример того, что рашистское командование, когда не хватает пехоты, она бросает в бой все, что есть под рукой. Вот они собрали на Новопавловском направлении, собрали вот такую колонну и, соответственно, кинули ее на штурм наших позиций. Слава Богу, благодаря наличию необходимого количества дронов, или достаточно, скажем так, благодаря наличию достаточного количества дронов наши войска смогли эту колонну разнести без контактного боя. Конечно же, помогала артиллерия, конечно, всеми силами и средствами, но в данном случае дроны выявили и дроны корректировали огонь, в том числе и артиллерии, и, соответственно, FPV дронов разведчики корректировали огонь. Ну а вот в результате прошедших суток, в результате этих 7 атак, которые были предприняты рашистскими оккупантами на Новопавловском направлении, в районе Константинополя и в районе Разлива, к сожалению, раздольно рашистские войска имели частичный успех и продвинулись на несколько сотен метров вперед. А так, в остальном линия фронта на этом оперативном направлении осталась без изменений. Ореховское направление. Тут вот здесь у нас проблема. На Ореховском направлении рашистские оккупанты сейчас ослабили боевую активность. 3 вражеских штурма было проведено за прошедшие сутки. В основном это в районе населенных пунктов Степное, Лобково и Малые Щербаки. Мы понимаем, это вот такой небольшой выступ, который образовался в результате атак рашистских оккупантов. Помните, я вам говорил, что там полк перебросили десантный. Так вот, еще выясняется, что добиваться частичного успеха рашистские оккупанты смогли в результате системного применения химикатов на этом участке. Именно на этом участке. Идет постоянное сбрасывание гранат РГ-ВО с ядовитым газом с беспилотников на наши позиции. А в закрытом или в ограниченном пространстве, допустим, в блиндаже или в окопе, этот газ поражает слизистую оболочку, глаза, дыхательные пути. И вот в закрытом или ограниченном пространстве окоп или блиндаж может привести к летальному исходу. Если человек глотнет довольно большое его количество или надышится им, естественно, можно получить отравление и в результате удушья умереть. Среди наших защитников есть погибшие в результате применения этих химических гранат. И, соответственно, сейчас проводится экспертиза для того, чтобы точно идентифицировать химическое вещество, потому что это не хлорпикрин. То есть это не слезоточивый или перцовый газ, это что-то другое, что-то Россия использует из своего химического арсенала. Кстати, практически единственная страна в мире, которая до сих пор не уничтожила химическое оружие. Оно давным-давно запрещено международными конвенциями. И все обязались. Рашисты даже обязались уничтожить не только свое, но еще и сирийское. В результате, я так понимаю, они просто сирийским химическим оружием, которое им передал Асад в Сирии, они только пополнили свой арсенал. Плюс у них там институты типа «Вектор» до сих пор разрабатывают новые образцы химических веществ, боевых отравляющих веществ. И вот реально его применение в районе Щербаков, как раз вот Щербаки, Малые Щербаки, Степное и Лобково. А мы еще задаемся, почему враг имел там частичный успех. А оказывается, они системно забрасывают химическими гранатами наши позиции. Против химии, к сожалению, если нет средств индивидуальной защиты или ты не успел одеть противогаз, то человек, получив поражение, он теряет активность и не может вести боевые действия в полном объеме, выполняя боевую задачу. Вот такими даже методами. И плевать на все законы и правила, обычаи и правила ведения войны со стороны Российской Федерации. Я же говорил, страна варваров. Все для победы вплоть до предательства. Это основной девиз российских оккупантов, на мой взгляд. Далее идет у нас
Приднепровское направление. Тут наши защитники отразили 2 вражеских атаки. Они пытались атаковать наши позиции на левом берегу Днепра. Но диспозиция сторон не изменилась, поэтому враг, не добившись успеха, откатился на исходные рубежи. Курское направление. Здесь 17 боевых столкновений. Ну, как я и говорил, это очень... Они всеми силами пытаются выйти на границу и даже зайти в Сумскую область, дабы там создать такую же буферную зону, как они это называют, безопасности вдоль своей государственной границы. Но мы, в принципе, удерживаем наши рубежи, иногда отходим. Когда уже позиции полностью уничтожены и их оборона не представляется возможным, тогда наши войска переходят на следующий оборонительный рубеж. И вот в результате таких активных боевых действий, а именно 17 штурмов, 56 авиационных ударов, 89 кавов, то есть видите, да, какая высочайшая боевая активность со стороны российских оккупантов, плюс применение средств огневого поражения, 430, более 430 обстрелов артиллерии и 26 из них с помощью реактивных систем залпового огня. Российским оккупантам удалось немного подвинуть линию боевого соприкосновения в районе населенного пункта Гуево. Я показал на карте вам вот эти участки, которые перешли в серую зону. Это не значит, что российские оккупанты там взяли это под контроль и уже там нету и полностью контролируют эти территории. Нет, это серая зона. Наши войска отошли на следующий рубеж обороны, там закрепляются, продолжают активно наносить поражение противнику, продолжают удерживать часть территории Курской области, а вот эти участки, это стала серая зона активных боевых действий. Я напомню, что там идет немножко другая война, там идет маневренная война, там основные виды боя, это встречный бой, это маневренная оборона с нашей стороны, поэтому там говорить о том, что там, да, враг, может быть, и продвинулся немного вперед, но это не факт, что он будет удерживать дальше эту территорию. Но, тем не менее, мы не привязываемся к территории в Курской области. Я напомню, кстати, особенно адептам русского мира, которые там пишут, что они там не дают, освобождают свою территорию. Мы не привязываемся к территории. Самое главное, что порядка 60 тысяч самых боеспособных войск, включая северокорейские войска, которые воюют там в Курской операционной зоне против нас, мы сковываем на этом направлении. И, соответственно, не даем рашистам, растягиваем их резервы и не даем рашистам перебросить эти войска на основную линию фронта, на юго-восток нашей страны, с целью усиления тех группировок войск, которые там воюют. И, соответственно, буксует и Восточный фронт. И здесь, да, мы постепенно отходим, но тем не менее мы наносим существенное поражение, потому что атакующая сторона всегда несет большие потери. Причем в основном кратно большие потери, несут российские оккупанты, атакуя наши позиции. Поэтому там вот в районе Гуева враг немного подвинул линию боевого соприкосновения в нашу сторону. Вот. Но тем не менее серая зона, и они пытаются там закрепиться, а мы не пытаемся этого не дать им осуществить. Ну и остается у нас Волынское Полесское направление. Здесь признаков формирования наступательных группировок врага не обнаружено. И ситуация находится под контролем сил обороны Украины. Два слова надо сказать о оккупированных территориях. Там враг пытается проводить активную экономическую деятельность. И оккупанты начали строительство нового логистического хаба в Мариуполе. В районе промзоны на въезде в Мариуполь со стороны Донецка фиксируется прокладка нового трубопровода, восстановление железнодорожных путей и подготовка площадок для стоянки грузовиков. Там же находятся и несколько военных баз. Об этом сообщает руководитель Центра изучения оккупации Петр Андрющенко.
Так что, есть цели для наших скальпов и штормшедов для нанесения ударов по вот этим логистическим объектам. Кстати, рашистская пропаганда, надо отдать ей должное, сегодня постаралась и внесла Москва-Сити в список легитимных военных целей для нанесения огневых ударов со стороны сил обороны Украины. Как они это сделали, я сегодня вам расскажу в следующем разделе нашего видео. А пока мы, завершая военную обстановку, я вам расскажу о выполнении огневых задач нашими средствами огневыми. Итак, за прошедшие сутки работала наша авиация, ракетные войска и артиллерия сил обороны Украины. Они поразили 5 районов сосредоточения личного состава, вооружения и военной техники врага. 2 района размещения средств противовоздушной обороны. 4 пункта управления войсками различного уровня. 8 районов огневых позиций вражеской артиллерии. 3 района размещения радиолокационных станций и станций РЭП. И 2 других важных объекта противника. Вот так потрудились наши средства огневого поражения по уничтожению рашистских оккупантов и разрушению их логистики на нашей территории и на тех территориях, где мы ведем специальные военные действия. Именно Курская операционная зона и Белгородская операционная зона.